Всем привет! Хотел провести неплановый эфирчик, такой маленький, у меня есть свободное время. В директ какие-то вопросы поступают, поэтому попробую сейчас ответить. Сейчас может кто-то присоединиться. А, Привет. Какие-то вопросы можно написать, если есть. Я отвечу на вопросы, которые уже были. Спрашивают очень часто этот зимний-весенний сезон, очень часто поступают жалобы на то, что ребенок переболел вирусной какой-то инфекцией, очень долго кашлял. Вроде как уже и катаральные явления прошли, самочувствие хорошее, но температура нормальная, но продолжается вот этот кашель навязчивый. Периодически ребенок может и ночью просыпаться, кашель этот будет мучить. Сразу тут возникает у многих вопрос, не коклюш ли это был? Первый вопрос. Второй вопрос, что делать, как ребенку помочь? Смотрите, теоретически может быть у ребенка, даже у привитого, как я уже говорила, да, коклюш может быть. Помимо коклюша есть такое заболевание, которое очень похоже на коклюш, называется паракоклюш. То есть родственница бактерии, которая вызывает коклюш, есть у нее еще родственник, который вызывает более легкое заболевание, которое называется паракоклюш. То же самое клиническое течение, очень похожее, но в более легкой форме. То есть также будет возбуждать эта бактерия кашлевой центр. Как диагностировать, да, спрашивают, какие нам анализы сдать, узнать, коклюш у нас или не коклюш. Самая простая диагностика – это когда ребенок только заболевает коклюшем на стадии катаральных явлений, то есть когда насморк, кашель только начинается, температура может быть. Если в этот момент взять мазок из горла, то можно вот эту коклюшную палочку увидеть глазом, и тем самым подтверждается диагноз, да, то есть посеять, и диагноз может быть подтвержден. Но когда это возможно? Когда явно по коклюшу эпид-ситуация неблагополучная, или явно там ребенок проконтактировал, да, то есть когда заведомо мы знаем, потому что клинически начало коклюша никак не будет отличаться от любой другой вирусной инфекции. Где-то уже через 5-7 дней от начала заболевания, если взять мазок горла, этой бактерии уже выявлено не будет. А клинические симптомы вот этого навязчивого кашля только начнутся. Да? То есть таким образом диагностировать коклюш не очень можно. На момент уже, когда ребенок давно переболел, но кашляет, можно сдать антитела на коклюш, на тот же самый паракоклюш. Но, опять же, тут надо задаться вопросом, что нам это даст. То есть эффективное антибактериальное лечение против коклюша, против этой бактерии будет только, опять же, на ранних этапах, да, начала болезни. Когда у нас ребенок болеет коклюшем, то есть уже второй стадии коклюша и третьей, да, то есть когда идет возбуждение дыхательного кашлевого центра, и за счет этого ребенок очень долго и навязчиво сильно кашляет, то соответственно, вот это лечение антибактериальное, как правило, уже будет не особо эффективным. Но анализ этот нам нужен только если при желании родителей идентифицировать коклюш. Если не коклюш, то что? Действительно, бывает, некоторые родители сдают анализ отрицательный, но ребенок продолжает также навязчиво кашлять. Есть еще вирусы некоторые и еще некоторые бактерии, которые также у данного конкретного ребенка могут вызвать возбуждение кашлевого центра. И ребенок уже выздоровел, но на любые какие-то раздражители, где-то горло запершило, где-то немножко сопли затекать начинает, когда ребенок ложится спать. И вот эти раздражители вызывают не легкое покашливание, а сильный навязчивый кашель из-за того, что возбужден уже, очень раздражен дыхательный центр. Опять же, как-то диагностировать, что вы именно сдаете антитела именно вот на это, и явно это выявится, очень трудно, да, потому что вирусов очень много, они разных разновидностей бывают, поэтому здесь
не имеет смысла. Какая наша задача? Во-первых, показать ребенку врачу, чтобы он исключил какие-то либо другие причины кашля, да, то есть обязательно послушал, возможно, общий анализ крови сдать, да, чтобы исключить какой-то острый воспалительный процесс. А в плане рентгенограммы это уже врач будет индивидуально смотреть, какие-то там, не могу вам, да, рекомендации и показания сейчас перечислить, потому что конкретно ребенок, врач конкретно смотрит. И в том случае, если все какие-то болезни исключены, да, то мы можем предполагать, что идет действительно раздражение кашлевого центра. Проходит это, как правило, в течение даже несколько месяцев может такое быть. Какая наша задача? Максимально снизить вот этот раздражающий момент. Да? То есть если где-то горло першит, то, во-первых, увлажнение. То есть в помещении должно быть хорошо увлажнено. Во-вторых, вот эти моменты раздражающие немножко снижать. То есть если горло першит, да, то есть какое-то теплое питье ребенку перед сном давать. Если носом подсапывает, следить, чтобы нос был чистый, да, чтобы он высморкался перед сном как следует. То есть такой вот щадящий режим. И когда ребенок начинает закашливаться, важно говорить: все, хватит, не закашливайся, потому что вот эта вот реакция кашлевая, ребенок еще старается сам это все делать, и кашель действительно может быть не очень приятно выглядеть, да, со стороны, устрашающе даже. То есть успокаивать малыша, говорить, что все хорошо, все, то есть и вот это по нарастающей, вот этот каскад кашлевой, чтобы он не запускался. И немножко точку фиксации, когда вы уже прошли, врачи, сходили к врачу, вам сказали, что все чисто, анализы хорошие, точку фиксации убрать, да, потому что, опять же, мама начинает переживать, бабушка начинает переживать, папа начинает переживать, и вообще что с этим ужасным кашлем делать. Ребенок все это слышит, особенно чувствительный ребенок будет тоже из-за этого переживать, и вот эта накрутка, опять же, будет провоцировать те же самые кашлевые моменты. Что касается противокашлевых препаратов, в принципе, логично, да, можно их симптоматически короткое время принимать, да, чтобы вот этот кашлевой центр немножко успокоился. Но, как правило, показанием будет, когда очень все это выражено, ребенок реально очень плохо спит. Но вот в таких случаях, про которые я рассказала, такая ситуация бывает редко. То есть, да, кашляет по ночам, да, это не очень всем нравится, но такой выраженной клиники не будет, да, чтобы принимать вот эти противокашлевые, редко бывает. Возможно, слышали, да, про невротический кашель. Чаще это бывает, если говорить о детях уже школьного возраста, да, когда детки очень ответственные, переживают за уроки, вообще очень такие чувствительные. Может быть, действительно момент такого психосоматического кашля. И с точки зрения, если говорить об остеопатии, да, кстати, на следующей неделе еду учиться. Эта неделя была посвящена гомеопатии, следующей неделе, видимо, будет посвящена остеопатии. Немножко про этот метод лечения вам буду рассказывать. То на стресс у нас очень часто сжимается диафрагма. Диафрагма — это мышца, которая разделяет органы грудной полости и органы брюшной полости. И на стресс диафрагма очень чувствительная мышца, она очень хорошо реагирует. И если ребенок действительно испытывает стресс, или даже взрослый человек, вот у кого бывает кашель там какой-то по утрам, перед тем, как на работу надо идти, да, вот этот момент может быть. И рефлекторно при спазме этой диафрагмы действительно может возникать кашель. Очень все связано в организме. Также вот замечено, что у людей, у которых желудочковые экстрасистолы очень частые, у них также вот этот кашель может быть. Опять же, все связано, да, диафрагма сжимается, она тянет за собой перикард, да, то есть сумку, которая покрывает сердце, и вот эти функциональные экстрасистолы на нервное перенапряжение могут быть, то есть все связано. Сходили к остеопату, остеопат расслабил диафрагму, этот вот невротический кашель также может пройти. Какие-то вопросы есть по кашлю? Вы, кстати, да, если кто надумает, пишите вопросы, если не успею ответить, потом просмотрю прямой эфир в сторис или в эфире еще раз отвечу. Так, из последних вопросов в директ еще был вопрос,
Детям, да, мы договорились, температуру сбиваем, если она повышается во время вирусной до 39-35 градусов. Был вопрос, а что насчет взрослых, да, когда взрослым сбивать температуру. Тут, в принципе, одно и то же, потому что биология организма, она одна как у детей, так и у взрослых. То есть, что происходит при повышении температуры? Активируется процесс иммунной системы, каскад реакций химических, за химическими реакциями клеточный иммунитет присоединяется, да, то есть сложный процесс идет за счет повышения температуры. И вот проводились исследования, было выявлено, что до 39,5 вот этот каскад реакций, в том числе интерфероновых реакций, максимальный будет пик у него при температуре 39,5. Выше 39,5 вот эти активные процессы, они уже угасают, то есть организм истощается, и выработка вот этих защитных веществ, она идет на спад. То есть 39,5 это та температура, до которой организм активно борется. Соответственно, логично до этой температуры не сбивать. Понятно, что индивидуальные особенности организма никто не отменял, то есть у кого-то это будет 39,2, у кого-то это будет 39,7, да? Но на эту цифру спокойно можно ориентироваться. Исключение когда какие-то выраженные нарушения самочувствия, что для детей, что и для взрослых. Например, для взрослых выражена нестерпимая головная боль. Да. Тут такой момент, что, может быть, и раньше примем жаропонижающие, которые также обладают обезболивающим эффектом. Из препаратов разрешенных, это уже там каждая мама знает, да, для снижения температуры у деток парацетамол и нурофен. Нурофен обладает немножко более выраженным, ибупрофен, немножко более выраженным обезболивающим эффектом. То есть, если основным симптомом является боль, да, в том числе головная, есть смысл принять нурофен, а не парацетамол. В пост был, да, сегодня про лекарство Немесулит я упоминала. Препарат с выраженным эффектом очень эффективный, особенно при снижении температуры, когда ничего не помогает. Вот кто успел подавать детям, знает, да, что Найс очень хорошо сбивает температуру, но обладает выраженным гепатотоксичным свойством. То есть, Наташа, привет, поправляйся. Для тебя рекомендацию только что сказала. Так как эти препараты в основном выводятся через печень, через почки, вот как раз-таки Немесулит на печень не очень хорошо влияет, поэтому для применения людей до 18 лет он запрещен. Что касается парацетамола, он больше выводится через почки, и вот хочу вас предостеречь, например, если используете какие-то комплексные препараты в пакетиках, да, в некоторых из них чуть больше парацетамола, чем в других, и если их почаще принимать, то потом сдать анализ мочи, то он будет не очень хороший, да, то есть большая нагрузка на почки идет. Отлично, молодец. Так, какие-нибудь вопросы есть по ходу? Про физические методы охлаждения, то есть рекомендация растирать детей. Но, во-первых, хочу сказать, что вот такого понятия, как холодная, белая лихорадка и красная лихорадка, в принципе, сейчас уже особо нету. То есть, если ребенок весь бледный, все плохо, то есть это уже инфекционно-токсический шок. Бывает это, как правило, не при простых ОРВИ, а при каких-то серьезных гнойных процессах, то есть бывает крайне редко. Понятное дело, тут нужно уже скорую вызывать и как-то что-то делать, да, то есть снижением температуры тут ребенку не помочь. Родители очень часто запуганы, да, вот этим понятием, переживают, что у ребенка температура 39, и вот ручки-ножки холодные, да, то есть если при этом сам ребенок розовый, побледнее, там носогубного треугольника нету, то ручки-ножки прохладные могут быть на температуре. Это не показание для того, чтобы резко ее сбивать. Если в анамнезе в семье были у кого-то, в анамнезе у ребенка были какие-то фибрильные судороги, то есть при повышении температуры, понятное дело, да, тут немножко уже по-другому действуем.
Ну вот, да, чем опасна высокая температура, почему надо снижать температуру? Тут вопрос идет как раз-таки о декомпенсации организма. То есть до 39,5 организм, он компенсирован. А при более высокой температуре может быть срыв компенсации. И уже могут нарушения идти других систем органов, да, там со стороны дыхания, со стороны нагрузка на сердечную деятельность может быть. Поэтому, в принципе, смотрим, да. Если идет какая-то декомпенсация уже, то, в принципе, по самочувствию это будет видно. И, в принципе, да, то есть после 39,5 можно как раз-таки начать, ну, можно и раньше начать, но показаны помимо медикаментозных препаратов еще и физические методы снижения температуры, обтирание. Обтирание спиртовыми растворами сейчас не рекомендуется, да, из-за счет токсичности этих паров, но если есть необходимость резко снизить температуру, например, тому же ребенку с анамнезами, в анамнезе судороги, у которых были, то такой метод допустим, то есть там концентрация этилспирта не будет настолько выражена, да, чтобы расценивать как какой-то токсический эффект. Растирать прохладной водой, да, лоб, опять же, туловище, в принципе, можно. То есть смысл будет в чем? Что вода при испарении будет способствовать охлаждению. То есть за счет испарения воды организм теряет энергию, соответственно, за счет этого будет по методу конвекции происходить охлаждение организма, и ребенок будет чувствовать облегчение. Еще есть рекомендация делать клизмы прохладной водой, да, то есть для снижения температуры. Ну, если честно, такой не очень щадящий метод. Вот, поэтому, хотя те родители, которые это практикуют, они говорят, что это очень эффективно, но на самом деле я бы, наверное, не очень хотела, если бы мне при температуре еще какую-то манипуляцию делали. Но опять же, вот про высокую температуру, опять же, мама уже знает своего ребенка. Есть детки, которые, в принципе, всегда болеют с высокой температурой. И они могут болеть с температурой больше 39,5, там под 40, но при этом самочувствие будет адекватное, да, то есть мама знает уже, и в следующий раз она уже не будет настолько паниковать, да. И, как правило, дети маленькие, они высокую температуру переносят гораздо легче, чем взрослые, вот по ощущениям. Поэтому на градусник смотреть очень часто не стоит, да, то есть если вы видите, да, температуру, ну да, грустно, ну да, немножко лежит, но при этом играет где-то и покушал немножко, да, то есть, в принципе, каждый раз мерить, насколько там градусов поднялась температура, не стоит, то есть ориентируйтесь больше на состояние малыша. Дочке 9,5 лет, весит 22 килограмма. Родитель тоже худой. Стоит ли переживать и обследоваться? Вес набирает примерно по 1 килограмму в год, рост небольшой. Но в плане веса ростовых норма, тут генетика очень большое дело имеет. То есть, если родители худые и маленькие, то и ребенок имеет право быть. Но ваша задача тут немножко даже не с весом, а проанализировать рацион питания. Если ребенок ест понемногу, пищевой интерес у него не нарушен, да, то есть нет такого, что вообще ничего не ест, отказывается от еды, все вокруг прыгают, деточка, покушай, пожалуйста, да, то есть кушает в меру, все хорошо, разнообразную пищу, да, и овощи, и фрукты, и жиры получает, да, тогда, в принципе, можно не переживать по этому поводу. И опять же, если развитие в остальном ребенка устраивает, то такой вариант нормы может быть. Да, с точки зрения вот как раз-таки целостного подхода, да, того же гомеопатического подхода, если ребенок, ну и любой другой человек болеет без высокой температуры, это говорит о том, что вот этой энергии в организме, да, не очень много. То есть такая есть закономерность. То есть если там хотя бы периодически человек болеет раз в год хотя бы с температурой 39, да, значит, организм сильный, все отлично. Но другой вариант может быть, что
вроде как ребенок здоровый, все хорошо, периодически с температурой 39 болеет, но когда-то там поболел без температуры, да, то есть может быть такое, если, например, ребенок уже встречался с этим вирусом, да, то есть организм уже гораздо проще перенесет. Ну и есть формы такие болезни, когда человек начинает заболевать, и потом называется абортивная форма инфекции, а потом организм справился и не дал возможности развиваться вирусу, и, соответственно, ребенок не заболевает, и это очень здорово. Особенно детки первого года могут так болеть. Они день температура 39, организм справился, узнал этот вирус, и все проходит без всяких соплей, кашля, все отлично. А если ребенок все равно никогда не дает температуру 39, часто это бывает, когда какие-то подавления с самого начала были. То есть первый год жизни ребенку не давали потренироваться организму. То есть только он заболеет, сразу жаропонижающие. Только там что-то кашлять начал, вроде какие-то хрипы, дают антибиотики. И вот при постоянном подавлении препаратами действительно организм не тренируется. И вот эта сила борьбы с инфекцией, она в организме может отсутствовать. Если так у вас постоянно происходит, и хотя бы там раз в год ребенок не болеет с температурой 39, было бы здорово действительно гомеопату показать, потому что гомеопат назначает препарат и, грубо говоря, дает организму возможность немножко сгармонизироваться, чтобы вот эта сила для борьбы с инфекцией появилась. Ответила на ваш вопрос? Про рост и вес еще вопрос такой. По вирусам что-нибудь есть еще вот по вирусным вопросы какие-то? Ну, было же, да, 39. Это, в принципе, уже отличный вариант. Но опять же, тут надо смотреть наследственность, да, то есть насколько изначально организм сильный, да, насколько в роду были какие-то вот тяжелые заболевания. Как правило, то есть насколько вот гомеопат это называет жизненной силой, да, немножко так звучит не по-научному, но на самом деле есть связь, да, то есть генетическую предрасположенность к тому или иному заболеванию, в принципе, никто не отменял. И гомеопаты, они как раз-таки расспрашивают про то, какие болезни были в семье, и это им помогает назначить тот же препарат. Но 39-то, если было, в принципе, уже неплохо. Опять же, если это было недавно, да, то есть все неплохо. Опять же, может организм быть настолько сильным, что он изначально справляется, и вирусы его не встречает. Может быть, действительно, ребенок находится в таких условиях, что он редко контактирует с больными, да, то есть если была 39, тем более недавно, в принципе, это хорошо, и паниковать не стоит. Тем более, если не было подавления, то есть вы молодцы. Я про раз в год хотя бы, это для тех, кто, в принципе, активный сад посещает, и школы, да, то есть вот кого не изолируют на период эпидемии. Но тут все относительно. Я на самом деле болтологией занимаюсь, да, какие-то предположения. То есть самое главное, что вы поняли принцип, вы правильно меня спросили, да, про способности температуру вызывать. И, в принципе, знаете, что делать, если этого не происходит. Еще вот про рост веса вспомнила вопрос. От мам грудничков поступает, и вот в последнее время вот это тело немножко пересмотрено. Вредно ли на грудном вскармливании, чтобы ребенок набирал больше нормы? То есть раньше мы как говорили, что если ребенок мало набирает, это плохо. Да? Если ребенок много набирает, все отлично, ничего страшного. То есть, да, действительно, есть научные исследования, что дети на смешанном вскармливании или на искусственном вскармливании, они у нас могут, да, если перебирают в весе, на их здоровье это может в будущем плохо отразиться. То есть они будут более склонны к ожирению,
каким-то таким заболеваниям, как сахарный диабет, сердечно-сосудистые заболевания. Такие работы есть. А про грудничков говорили, что все шикарно. Сейчас вроде как говорят, что выше ВОЗовских норм, да, то есть есть вот эти специальные графики, таблички, когда есть минимальная граница нормы и есть максимальная граница нормы, что вроде как ребенок выше максимальных тоже нежелательно, чтобы он набирал. Но опять же, тут с грудным вскармливанием трудно, да, потому что как мы ребенку не дадим поесть. Но опять же, мама должна проанализировать. Если ребенок за первый месяц набрал там, я точно норму не знаю, ну не помню, да, то есть надо уточнить, больше 1,5 килограмма, и при этом есть какие-то жалобы, да, то, например, вот живот очень часто болит, то есть врач очень часто, педиатр приходит, говорит, вы переедаете, из-за этого у вас колики, то тут надо действительно проанализировать. Может быть, действительно какие-то прикладывания груди, они не целесообразны. То есть уже в месяц ребенок может беспокоить не только то, что ему нужно приложиться к груди. То есть посмотреть, ребенок заплакал, я приложила к груди, там он успокоился, да, то есть особенно вот кто высаживает деток, могут знать, да, то есть, да, это действительно помогает. И при этом, если ребенок только поел, даем дежурную грудь, а не полную грудь, то есть тут нюанс такой есть. Если ребенка ничего не беспокоит, он хорошо набирает весе много, то жалоб нет, то, опять же, такой вариант допустим, и как-то бороться с этим не стоит. Для тех, кто беспокоится, соответственно, можно помнить о том, что причины плача ребенка могут быть другие. А баня может быть компенсирует отсутствие высокой температуры. Я интуитивно 11-летнего при вялотекущих соплях веду в баню для высокой температуры. Может быть, нужно обливать холодной водой для стимулирования температуры. Тут вы очень, в принципе, на правильном пути идете, но тут даже смысл не для того, чтобы повысить температуру, потому что когда вы идете в баню, человек начинает потеть, и для чего? Для того, чтобы оставить свою температуру в постоянном состоянии, то есть константа температуры – это константа организма. Если вы повышаете снаружи, организм будет сам остужаться. Но баня тут очень правильный момент стимуляции, да, то есть чтобы организм бодрился. Действительно, при перепаде температур включаются гормоны, в том числе надпочечниковые гормоны, которые запускают механизм стимуляции иммунитета. Очень все здорово делать. То есть, если ребенок еще при этом хорошо баню переносит и любит, то абсолютно это является логичным. И закаливание, и обливание в бане, и сама баня. Но опять же, это для тех, кто регулярно ходит в баню. Если вы только что заболевшего ребенка, который в бане ни разу не был, поведете и начнете обливать сразу, это будет неправильно. А если вы регулярно это делаете, очень здорово. Есть еще какие-то вопросы? Так, ну все, мне пора бежать. Спасибо за внимание. Я говорю, можете вопросы в директ писать, если какие-то будут вопросы такие обширные, буду в сторис или в прямом эфире отвечать. Если короткие вопросы, я, в принципе, бесплатно могу отвечать в директ и так. Все. Всем спасибо за внимание. До свидания.